Всем добрый день. Сегодняшнюю рубрику хочу посвятить тому, что как исправить люфт в прицепном устройстве американского типа. До этого сам смотрел много видеороликов, но на самом деле не нашел простого способа, и мне пришел в голову один вариант. Я его, в принципе, сделал. Цена вопроса 500 тенге. Если перевести на доллары, это $1,5. И сейчас я расскажу, как я это сделал. Стандартные прицепные устройства, они болтаются как вдоль, так и вверх-вниз. То есть и в целом это похожая конструкция. В целом болтается. Многие просто так и ездят, забивают. Но я прокатился пару раз прицепом. Мне это особо не понравилось. Это постоянное какое-то дребезжание. И в целом это постоянно разболтовка. Мне не очень понравилось. Так, и как я это сделал? В стандартном американском типе устройства есть две дырки, если вы увидите. Первое — это крепление самого пальца, вот он идет. И вторая — это крепление такого же пальца, только поменьше диаметра. Есть отверстие второе, оно меньшего диаметра, вот, под меньший палец. И с этой стороны имеется аналогичное отверстие меньшей длины. Что я сделал? Здесь уже готовая конструкция, но до этого вот этих вот гаечек на 17 их не было. Что я придумал? Я взял обыкновенные гайки на 17, еще, наверное, произведенные в Советском Союзе. Вот, это обыкновенная гайка на 17. Вот. Если взять ключ на 17, то мы четко увидим, что она полностью подходит. Вот, ключ у нас 17. Это гайка на 17. Вот, плюс взял такой болтик к нему. Вот. И что я сделал? Я приварил кемпингом вот эту гайку к этому отверстию. Гайка имеет диаметр, внутренний диаметр больше, чем было там отверстие. Кстати, если у кого-то в принципе на прицепном устройстве нету дырки, его можно легко просверлить и приварить такую же гайку на 17. Вот. Дальше. Вот, если в целом смотреть на этот прицепной квадрат, то он выглядит следующего типа. Как я его модернизировал? Металл достаточно толстый, хороший. То есть это порядка, наверное, 5-6 миллиметров стенки у него. Вот основной палец, куда вставляется палец, дырка. И я здесь еще просверлил с двух сторон небольшое углубление. Это делается для чего? Для того, чтобы когда мы болтик будем вкручивать, болтик я здесь взял тоже немножко на наждаке, позже покажу как, обточил. И то есть, если посмотреть внимательно, то он полностью встает как бы в паз при затяге, и устройство прицепное никуда не вправо-влево не двигается. То есть, если посмотреть со стороны механики, то два болта будут давить с двух сторон симметрично, плюс нету никакого люфта вправо-влево, вверх-вниз, потому что он с болт полностью как бы стоит в своей окантовке и не позволяет двигаться прицепному устройству. Вот, в целом сварка, если варить кемпингом, она держит
если быть точным, то каждый сантиметр сварки держит до 2 тонн. То есть, грубо говоря, сварка никогда здесь не оторвется. Может быть, что если вы сильно будете тянуть и сама гайка не особого хорошего качества, то можно провернуть. Но для этого можно будет взять вот такой вот липтол, солидол и смазать как гайку, так и сам болт. Вот, в целом. А также, если вы увидите, я сюда положил небольшую прокладку в виде пластиковой такой штучки буквой П. На самом деле можно без нее, но как бы я подумал, что с ней будет, наверное, лучше. Вот. И теперь также дополнительно, если посмотреть с этой стороны, также имеется болт. И плюс я приварил кемпингом вот это ушко самой розетки. Вот, то есть она отлично подходит. И приварено можно для красоты будет потом еще краской покрасить. Будет отлично. Вот, теперь как это все работает и собирается. Вставляем наше прицепное. Оно болтается. И так, и так. Кто-то хочет ездить, но не хочу я так ездить. Вот. Плюс, смотрите, палец вставили. Он легко вставляется. Болт вот этот не мешает. То есть вообще свободно. Шпилька. Шпилька также здесь легко одевается. То есть чик, все. Оделась шпилька. Можно ее крутить так к болту. Она никак не будет мешать. Берем наш болт. Еще такой небольшой секрет. Вот с этой стороны там тоже есть ямочка. И вот этот болт, я его вкрутил, я его не трогаю. То есть он, грубо говоря, я выставил здесь и здесь одинаковое расстояние, чтобы, грубо говоря, он был симметричен, не зажат был ни к этому боку, ни к этому. Вот, в целом, поэтому вот этот болт, который здесь стоит, он уже давит немножко там из устройства. То есть он проходит болтик, гайку, проходит стенку и входит, чуть-чуть выходит сюда, чтобы вот эти расстояния были симметричны. Вот, это в принципе делается все на глаз, все видно. Вот, теперь оно вот так вот болтается. И вправо, влево на кочках едешь, оно все болтается. Дальше берем наш болтик на 17 и закручиваем. Закручиваем. Все, чувствуем, что уже он не так болтается. Берем головку на 17. Вот. И затягиваем. В принципе, затяг должен быть нормальный. Если сравнить с чем затяг должен быть, как примерно вы затягиваете колесо на машине. Вот с таким же затягом. Не нужно ничего переусердствовать. Все. Прицепное стоит на месте. Нужно покачать машину. Не знаю, наверное, не видно или видно. Но уже ничего нету. Я доволен. Если смотреть, машина болтается вместе с фаркопом. То есть и не нужно никаких придумывать. Здесь устройств, которое будет как-то стягивать. Еще чего-то, каких-то вставок. То есть покупать это все. Их никто не продает, не знаю, я не нашел. Самое надежно, посчитал, просто взять гайку на 17. Если нет отверстия, просверлить, приварить, заточить гайку немножко сверху. Не бойтесь, резьба не сорвется. Вот, все надежно. И просто его вот так вот вкрутите с двух сторон. И это будет вечно. То есть, смотрите, я сам доволен. Палец свободно ходит.
пусть он так и ходит, как ему нужно. У нас держится на вот этих двух болтах. То есть самое главное, что палец он свою роль сыграет. Ну, в принципе, у нас будет играть это все вот эти два болта. Они достаточно мощные, и нагрузка, которая выдержит этот болт, вполне достаточно для маленьких, больших прицепов. Вот, это все отлично. Все, спасибо за внимание. Всем до свидания.